Здравствуйте, дорогие друзья и гости моего канала. Мы живем в Германии, и как же порой хочется окунаться в солнечное, теплое место, где растут пальмы, и вот так плещутся волны. А вам бы хотелось оказаться в теплых краях? Друзья, забегайте к нам на канал, мы будем всем очень рады. Всем пока, дорогие друзья, и до новых встреч на нашем канале.